Здравствуйте, меня зовут Выходцева Александра Борисовна, я детский психолог РИА-центра города Калининграда. Сегодня мы с вами поговорим об агрессивном поведении детей с расстройством аутистического спектра. Дети с расстройством аутистического спектра нередко с помощью агрессивного поведения выражают свои эмоции, чувства, желания. Причин такого поведения может быть несколько. Это, например, может быть причина получить желаемое: внимание, игрушки, сенсорные ощущения. Или это может быть желание избежать чего-то неприятного, прекратить неприятное занятие, отказ менять деятельность, избавиться от каких-то неприятных сенсорных ощущений. И третья причина – это может быть, что ребенок не знает, как по-другому сбросить психоэмоциональное напряжение, которое у него накопилось. Что делать при появлении агрессивного поведения у ребенка с расстройством аутистического спектра? Самое главное – это сохранять спокойствие. Ребенок, когда проявляет агрессию, он эмоционально взвинчен, он не может себя контролировать. И сохраняя спокойствие, вы не будете подливать масло в огонь, то есть не распалите его еще больше. Вторая задача – это говорить с ребенком в этот момент короткими, спокойными фразами. Длинные речи он понять все равно не может, потому что он находится в состоянии стресса. Ему надо говорить коротко и спокойно: «Сядь, иди сюда, пойдем со мной». Ну и, конечно, постараться увести его в какое-то уединенное, безопасное место, где нет предметов, которые он может использовать для агрессии. Или если вы находитесь в общественном месте, то попросить людей отойти подальше или выйти из помещения. В качестве долгосрочной перспективы, какое может быть поведение родителей? Если вы будете давать ребенку все, что он захочет добиться своим агрессивным поведением, то это поведение может закрепиться. Поэтому правила тут будут следующие. Старайтесь не допускать вспышек агрессии и избегать ситуаций, которые их провоцируют. Например, ребенок может перегружаться в людных местах и снимать психоэмоциональное напряжение вспышками агрессии. Тогда надо постараться пореже посещать людные места. Постарайтесь научить ребенка выражать свои чувства, эмоции, желания приемлемым способом, а не агрессией. Постарайтесь сделать так, чтобы вспышками агрессии он не мог от вас добиться желаемого. Требуйте, чтобы он попросил по-другому. Не реагируйте эмоционально на вспышки аутоагрессии у ребенка. Постарайтесь не показывать, что вы растеряны, что вас это пугает. Сохраняйте спокойствие, мягко, настойчиво предъявляйте свои требования, действуйте исключительно по ситуации. Поощряйте ребенка, когда он выражает свои чувства и эмоции, желания правильно. Если он что-то хочет, он может дотронуться до руки, до вашей, или показать пальцем, или каким-то другим способом попросить. Если вы не можете справиться с проявлениями агрессии у вашего ребенка, обратитесь к специалистам. Специалисты помогут разобраться в причинах такого поведения и помогут скорректировать проявление агрессии.